Всем привет, Вася, с вами Жека. Короче, сегодня я вам проведу лекцию, Вася, о международном положении Украины, Вася. Но не так, как это делают наши депутаты, Вася, эксперты, политологи и остальные тунеядцы, Вася, а простым пацанским, Вася, языком. Вот. Итак, Украина, Вася, и где она находится? Что ты мне подсказываешь, Вася? Я и так знаю, где она находится, Вася. Ты еще и в рифму у меня. Я имею в виду на карте, где находится. Вот. Так вот, значит, Россия считает, что мы находимся между ними, Вася, и этими геями, проститутками, Вася, и наркоманами. Ну, Европой, Вася, да. А Европа считает, что мы как бы, Вася, защищаем их от пьяных медведей. Значит, а мне, если мне не изменяет память, и меня училка, Вася, правильно учила, значит, мы находимся в центре, Вася, ну, вот этой самой Европы. То есть такой себе пупок, Вася. Вот. Значит, пупок один. А претендентов на него много. Вася. Вот такое географическое положение лучше всех, Вася, использовал Кучма. «Так что, вы идете к нам в Союз?» – спрашивает Россия, Вася. Кучма говорит, «Базара нема, конечно, идем, только вы нам газ по 50 дайте, Вася». «Что, будем ли мы воровать?» «Не, ну мы же будем по 50 воровать, а не по 500». «Так что, вы в Европу идете?» – звонят с другой стороны, Вася. Кучма говорит, «Ясен пень, идем, Вася, только вы нам кредитов дайте на лимон-лимон» вот так нам удавалось петлять где-то лет 10. Вот. Как говорится, умная теля двух маток сосет. Вот. Причем при кучме последнее слово употреблялось в положительном смысле, а не так, как сейчас. Но сейчас пришла честная власть. Вот. И мы вдруг заявили, что мы идем в НАТО. Ну, в НАТО так в НАТО, только что было об этом так громко орать. Вот. Нормальные пацаны все делают тихо, вот, ночью, спокойно, без шума и пыли. Вот. Раз Россия просыпается утром, а мы уже в НАТО. Они вам говорят, а мы вам, Вася, газ перекроем. Говорит, а мы попробуйте, Вася, мы уже раз в Евросоюзе. Вот. Надо было делать так, Вася, чтобы мы сразу оказались в Евросоюзе, как говорится, без объявления. Вася. Вот пришел ты в бухгалтерию, Вася, а тебе вместо 2000 гривен дали 2000 евро. Ты радостный, Вася. Пошел, оплатил коммуналку 800, Вася. отдал коляну 300 евро долга. 100, там в школу детям на обои, туда-сюда. Ну, короче, осталось у тебя 100 евро, как и было раньше. Вася. Только ощущение, что ты европей Что сейчас происходит с Украиной? Сейчас Украина находится в центре интересов. Вася. Нас все хотят и все имеют. Причем, если Россия просто имеет, то Европа имеет нас в виду. Ну, говорят, что -э -э Европа и Америка играют с Россией в какую-то игру. А мне просто кажется, что у них очко играют. Вот так. Не, конечно, войны они не хотят на своей территории. Вот. Значит, что в такой ситуации, Вася, делать в Украине? Я расскажу на простом примере. Значит, у нас во дворе, Вася, был пацан, Сява Очкарик, Вася. Его все били, Вася. Вот. Он не стал просить защиты у сильных пацанов, Вася. Он занялся собой. Пошел в качалку, Вася. Потом, значит, на бокс, Вася. Стал здоровый, как бык. И потом дал всем пи... Ну, по голове дал. Всем. Вот. Теперь его все, Вася, уважают и боятся чего и нашей стране желаю. А, с вами был Жека. Живите четко, не косяще и имейте силы, Вася, чтобы вас не имели. Пока.